Дорогие друзья, всем привет! Вот я снова решил прогуляться по лесу. Ну что поделаешь, люблю я гулять по лесу. Сейчас еще снег не так глубок пока, поэтому еще можно пройтись пешком, без лыж. Ну вот, решил все-таки пройтись. Пока еще не стемнело, время сейчас где-то около 2 часов дня. Ну что вот сделаешь. Нравится мне гулять по лесу. И немножко так отойти от житейских забот, от суеты этой, от всякой домашней работы. Сегодня как раз воскресный день. И все-таки вот так вот хорошо в лесу зимой. Тишина, покой. Ну и решил, конечно, поделиться с вами, снять это видео. Несколько сделать фотографий. Будет есть что вспомнить когда-нибудь. Потому что иногда видео просматриваю. Свое, которое снимаю. И иногда есть что вспомнить. Глянешься назад, посмотришь, как это было раньше, как оно есть сейчас. Вот здесь еще никто не ходил нынче, после выпадения снега. Все-таки зимний лес, летний, осенний, вроде бы один и тот же, но все же отличается своей красотой. Вон машинная дорожка. Полевки тут бегают. Вот сейчас иду по дороге, по лесной. Потом, когда здесь будет уже много снега, пешком уже не пройдешь. Если только на лыжах. А пока можно и пешком прогуляться. Не знаю, уже растает этот снег или нет. Хотя, может, и растает. У нас все возможно. А может и нет. Но это не так важно. Важно насладиться той природой, этой красотой, пока она есть. Вот этим мгновением. Снова выхожу на эту поляну, где уже много-много раз мы были, где снова и снова каждое лето мы косим траву на заготовку сена. И вот снова выхожу сюда. Знакомая природа, знакомый лес, знакомые поля. Вот по полю немножко сложнее идти, потому что здесь уже снега побольше, чем в лесу. Уже тяжелее немножко шагать. Вот сейчас иду по тому месту, где еще не ступала нога человека за последнее время. Даже следов нет никаких. Еще никто не ходил, никто не ездил. Даже звериных следов не видно. Пройдем дальше, может быть, там
какие-нибудь следы увидим. Может, заячьи, может, волчьи, может, лосиные. Кто его знает. В этом лесу все возможно. Но зато красота такая. А вот и заячьи следы. Совсем немного прошел. И заячьи следы. Вот оттуда бегут. Идут. А вот, похоже, лисичка прошла. Это она так ходит. Может, я, конечно, ошибаюсь, но похоже, что это она. А вот это следы белки. Вроде бы это она. Конечно, я не специалист в следах, но, похоже, это она. Зайдем немножко в сторону, поглубже в лес. Посмотрим, как же здесь красиво. Конечно, везде красиво по-своему. Даже там, где вообще нет леса. Степи, пустыни разные. Ну вот. А мне нравится в лесу. Вот эти вот могучие ели. Все в снегу. Продолжаю идти вглубь леса. Конечно, следов тут разных много. Вижу и лисьи, и заячьи следы, и мышиные. Вот, кстати, мышиная дорожка идет. Пока больше никаких не видел. А беличьи еще следы видел. Вот такая вот красота. Кому-то нравится, а кому-то не нравится зимний лес. Да и вообще лес в любое время года. Такая тишина в лесу. Снег лег не на замерзшую землю. Вот иду, и земля мягкая, прям так, как будто амортизирует даже. Подо мной так мягко даже идти, никакой твердой почвы нету, потому что температура еще не совсем минусовая. Сегодня на градуснике у нас показывало -2, -3 где-то. Но так как земля еще уже под каким-то слоем снега лежит, она еще не промерзла. И промерзнет только тогда, когда снег, вернее, когда температура опустится ниже, -5, -10 уже будет. Вот еще следы. Непонятно чьи, конечно. Зимой можно много встретить следов в лесу. А, это зайчик бегал. Зайчик бегал, вот он. Это его такие вот. Раз. И тут 2 такие лапки. Это он бежал в ту сторону. Вот в ту. Все, уже сейчас добывают пищу. Сложнее стало диким животным. Они
Питаются различной корой. Что-то выкапывают еще на мягкой земле из-под снега. Питаются какими-то плодами. Вот заяц бежал. Вот его следы. Я ушел довольно далеко вглубь леса. Здесь уже вообще никого не видно. Следов вообще человеческих никаких. Не знаю, может еще вдруг кого-нибудь встречу из животных. Представляете, иду. Раз навстречу мне какой-нибудь мишка косолапый. Или лось встретится. Вот тут повалены деревья. Так и лежат. Красиво, конечно. Вот здесь вот такая вот арочка, как ворота. Так здорово. Вот. Сейчас покажу мастер-класс для тех, кому интересно, как разжечь костер в лесу зимой. Без бумаги, без всего, когда лес сырой. Он замерзший. Все под снегом, веточки еще влажные. И вот таким образом надо разжечь костер, а у вас ничего нет, кроме спичек и сырых веток. Берешь, подходишь к любому дереву и к хвойному, к елке, и ищешь вот такой вот кусок смолы. А как мы знаем, смола хорошо горит. И она разгорается и поджигает уже другие веточки. Или берем кусочки коры вот такой вот со смолой и пытаемся их разжечь. Вот еще кусочек смолы. Все это сейчас разгорится и будет гореть. Вот я подошел к елке. Вот такая вот елочка тут. А внизу нашел как раз куски смолы. Подтеки вот это смоляные. Вон тут какие целые здоровенные. Просто куски отламываешь. Вместе с корой можно. Бывают такие вот. Раз. Во. Потому что когда у тебя под рукой ничего нет, тебе нужно разжечь костер. А веточки под снегом, они влажные. Ты не знаешь, что делать. Вот можно нарвать, таких вот наломать кусочков и поджечь. Конечно, поджечь смолу тоже нужно потрудиться. Загорается она не как бензин вспыхивает. Чтобы разгореться, ей нужно время, расплавиться, достичь определенной температуры, и тогда она загорится. Раньше, в свое время, еще в древности, тоже делали порох из смолы, из хвойной. Потому что она хорошо горит. Да, мы помним, в детстве даже из нее порох делали. Также ее расплавляли. Расплавляли ее в консервной баночке на костре. Потом она замерзала у нас. Мы ее долбили, раздалбливали в порошок. Прям мелко-мелко порошок был такой. И все. Получался порох. Этот порох мы использовали в различных с этих каких. Короче, делали разные там пугачи, самострелы, да что-то. Пожалуйста, костерок разгорится сейчас.
Ну вот, костерчик разгорелся. Вот таким образом можно разжечь костер, когда у тебя под рукой ничего нет, кроме спичек. Даже инструментов нет, ни ножика, ни топора. Вот как в данном случае у меня, кроме коробка спичек, ничего с собой не было. А так находишь на елке какой-нибудь смоляной кармашек, берешь эту смолу, и с помощью ее можно разжечь костер. Хорошо посидеть зимой у костерочка, наслаждаться игрой огня. Вот такой небольшой костерочек. Вот здесь вот я нашел смоляной кармашек. Вот здесь вот хороший такой. Вот он, вся смола текла. Сейчас она застыла. И вот на любой елке можно найти маленький или большой смоляной кармашек. Главное, это должно быть не на пихте, а именно на ели. Именно елка. Ну вот, разожгли костерочек. Играет огонь в костерочке. Так хорошо в лесу, спокойно. И вот хочу поговорить на такую тему немножко, как реклама других каналов на нашем канале. Если кто смотрел последние ролики, тот видел, что перед моим роликом вступление идет реклама другого канала. Ну, каналы, которые я смотрю. И время от времени я буду делать такую рекламу других каналов на моем ролике. Именно тех каналов, которые мне хотелось бы каким-то образом поддержать. Ну, кто-то поддерживает финансово, кто-то там еще как-то. То есть каждый по возможности. Ну, мы вот не можем финансово, поэтому хотелось бы как-то хотя бы так поддержать, чтобы прорекламировать другой канал, и кто-то увидел и перешел по ссылке на этот канал. Почему я так делаю? Ну, делаю это, сразу скажу, что делаю это абсолютно бесплатно, безвозмездно, без каких-то корыстных целей. Для того, чтобы... Вот сколько я раз замечал, что есть каналы, которые пытаются прорваться как-то подняться, чтобы просмотры увеличились, чтобы сделать интересный канал как-то. Но вот не у всех это получается. По крайней мере, вот за себя скажу, что вот у нас канал, он существует уже год. И благодаря вам, уважаемые подписчики, друзья, на канале сейчас 1200 подписчиков. Ну, за год это не так много, это очень мало.
И нужно было приложить очень много усилий, чтобы как-то привлечь людей, потому что не всем нравятся наши ролики, не всем нравятся наши видео, какие-то эпизоды нашей семьи. Может быть, грубо говоря, так, может кому-то не понравится, что, может быть, рожи не вышли, что мало людей смотрит. А вот после некоторых видеороликов, вот буквально, когда мы получили посылку от наших друзей, мы ее сняли, выложили на свой канал, сразу 6 человек ушло. Не знаю, почему так люди реагируют. Кому-то не нравится, что мы вскрываем посылки на видео. Я не знаю. Люди разные бывают, все по-разному реагируют на это. Ну, что касается, опять же, рекламы других каналов, то хотелось бы поддержать именно те каналы, которых мало подписчиков, которые пытаются прорваться как-то, подняться. И еще зная то, что эти люди, эти, как сказать, особенно семейные каналы, эти семьи, прежде всего, они, ну, не так богаты, не, ну, как бы, насколько я знаю, не состоятельные люди. Ну, вот благодаря вот их каналу хоть какая-то копеечка, чтобы пришла к ним. И вот таким образом иногда я просматриваю просто рекламу других каналов, просто ее просматриваю. Иногда просто нажимаю на рекламу специально, чтобы какая-то копеечка пришла автору этого канала. Вот. Ну, зачастую это в большинстве случаев люди, они пропускают рекламу, нажимают кнопочку «Пропустить рекламу». Это у нас тоже так же. Ну, большинство людей пропускают рекламу. Мы не исключение, мы тоже в некоторых каналах мы пропускаем рекламу. Ну, это на тех, которые уже там, в основном те, которые развернулись, уже там имеют тысячи подписчиков, десятки тысяч подписчиков. Ну, а вот те каналы, которые имеют совсем мало подписчиков, которые уже, может быть, долгое время ведут канал, но никак не растет у них он. На этих каналах я стараюсь просматривать рекламу и не пропускаю ее. Ну и каким-то, ну и как-то поддерживаю именно вот, рекламируя другой канал. Опять же повторюсь, что это я делаю абсолютно бесплатно, безвозмездно, без корыстных целей. То есть на моем канале реклама других каналов или блогеров, она именно вот деревенских блогеров, семейных блогеров, не любого канала, а именно вот тематики такой, что сельская тематика, потом семейная, многодетные семьи. Вот такие каналы я стараюсь как бы поддержать вот таким образом. Потому что есть люди, которые снимают видео, но они не пытаются как-то заработать на этом, не пытаются как-то раскрутиться, или еще просто снимают свое удовольствие. А есть люди, которые просто пытаются хоть каким-то образом, хоть какие-то там 100 рублей, 200 рублей, они пытаются заработать, снимая свою жизнь, показывая жизнь другим людям. Но я по себе знаю, что это труд, это порой тяжелый труд. Ну вот так вот как-то, говоря о рекламе, если. А костерочек у нас все еще горит, уже немножко затухает. Сейчас костерочек потухнет и пойдем в обратный путь. Вот костерочек уже почти потух, погас. Сейчас тронемся в обратный путь. На улице уже начинает потихонечку смеркаться. Тронемся в обратный путь. Последний взгляд на наш маленький костерочек, и мы уходим.
На этом наш такой лесной прогулочный видеоролик подходит к концу. На этом мы закончим нашу съемку. Завтра уже будет новый день со своими хлопотами и проблемами, и трудностями. Жизнь продолжается. Всего доброго вам, дорогие друзья, что со мной прогулялись, что досмотрели этот видеоролик до конца. За это вам благодарность. А еще за то, что вы даже просмотрели рекламу на этом видеоролике. За это вам особая благодарность. Таким образом вы хотя бы немножко, но поддержали наш видеоблог «Деревенские будни». Берегите себя, своих близких. Всего вам доброго. До свидания.